Привет, друзья! Я сейчас нахожусь в Японии, в Токио, и хочу с вами поделиться впечатлениями от своей поездки, показать все самые интересные моменты. Поэтому, друзья, кто хотел побывать в Японии, погнали! Первое впечатление. Во-первых, сейчас по Москве 3 ночи. Я еще не сталкивался с таким большим вот именно расстоянием в часах. Посмотрим, как это все работает. Пока вроде спать не хочется. Но такое ощущение немножко во сне. Второе, конечно, здесь супер все намыто. Здесь очень чисто. И сейчас просто гуляем по такому современному центру. Здесь одни небоскребы. Наверное, это особенность Токио, кто не знает, во время Второй мировой войны его полностью уничтожили и построили с нуля. То есть это полностью новый город. Здесь вся архитектура современная. Здесь нет практически ничего исторического, а все, что историческое, построено заново. Сейчас мы на Бутиковой улице. Здесь вот тяжелый люкс вокруг меня. Здесь огромная очередь из китайцев в магазин Шанель. Здесь очень красивая, конечно, архитектура, и мне интересно, это вот здание Loro Piana, да, они его выкупили, они участвовали как-то в архитектуре, или это независимая история, бренд и архитектура, как это все связано, вот, очень интересно, потому что выглядит просто нереально круто. Это фасад из триплекса наборного, конечно. Я думаю, что в солнечную погоду это просто нереально переливается. Вообще, конечно, вот сейчас с ребятами шли, обсуждали, что похоже на Шанхай, на центр Шанхая. Крутая архитектура, видно, что это там одна из главных мировых столиц по архитектуре, просто по общей энергетике. Вот. Ну, конечно, впечатляет, конечно, это очень красиво, и здесь надо побывать. Обратили внимание, что все такие полуспортивные спортивные машины у них леворукие. Мы видели Макларен, и Феррари, и Ламбо, у всех левый руль. С ребятами в студии в качестве профилактики Альцгеймера изучаем китайский язык уже где-то полгода. Там об успехе изучения я не буду говорить. Но забавный факт, я здесь везде вижу китайские иероглифы, но они не китайские, они японские. Просто они пользуются одними и теми же иероглифами. Но звучат они совершенно по-другому. Например, вода обозначается точно так же. Но, как я понимаю, например, по-японски вода — это мизу, по-китайски это шуэй. Иероглиф один и тот же, но совершенно разное произношение. А знаете, как отличать японцев от корейцев? Никак. Я реально не понимаю. То есть мне иногда кажется, что я понимаю, но я потом не понимаю. Я был где-то полгода назад в Алма-Ате, и в то время было очень жесткое землетрясение. Там полгорода вообще эвакуировали. И я приехал через 2 дня после этого. И ребята, которые с нами ездили с группы, сказали, что ночью тоже были толчки, но я их не почувствовал, хотя долго не мог заснуть, я вообще ничего не почувствовал. Вот мне интересно, если здесь будет землетрясение, я почувствую это или нет? Здесь на всех зданиях, на окнах есть вот такие красные треугольнички. Оказалось, что это знак, показывающий, куда залезать пожарным в случае пожара. А еще здесь очень много зелени, очень влажный, приятный воздух, такой морской, здесь же рядом море, и, конечно, здесь очень комфортно находиться. На моей первой работе я работал 3D-визуализатором вместе с архитектором, и архитектор Вадим, мой начальник. Привет, Вадим, кстати, спасибо тебе огромное за привитый вкус. Вот он мне прививал любовь к японской архитектуре. У нас была такая толстенная книжка «Вся архитектура Токио», и там был очень известный объект такого очень известного архитектора Куракавы, мировая известность у этого архитектора. У него был очень крутой футуристичный объект, капсульный отель. Там номера выглядят как такие кубики с иллюминаторами круглыми. И это
ну, это просто памятник архитектуры. Это на то время, это просто было реально будущее. И приехав в Токио, я очень хотел посмотреть именно это здание. Наверное, это главная достопримечательность Токио, которую я знаю. И когда мы сюда приехали, мы дошли до этого дома, и знаете, что мы увидели? Мы увидели вот этот забор. Реально здания нет, его снесли. Вот здесь было это здание. Вот можно так щелкнуть, наверное. Вот примерно так выглядит главный архитектурный объект Токио, который я хотел увидеть. Вот так. Ну что, совершенно элементарная схема метро, здесь все понятно. Вот все понятно, да, все по цвету распределено, очень легко. Но московская на самом деле покруче. Московская гораздо сложнее. Здесь вот все вообще четко. Иероглифы мы знаем. Метро выглядит довольно-таки, конечно, устаревшим. Экстремальная ситуация, мы сели в женский вагон случайно. Мы сейчас приехали в музей современного искусства, и при входе стоит паук, такой же, как, я вот не помню, то ли в Нью-Йорке, то ли в Бильбао. Тоже у музея Гугенхайма стоит точно такой же паучок. Это для тех, кто не смотрел мой ролик про то, как дома организовывать порядок. Ну, еще ребята сказали, что это похоже на наш офис. Приятно наблюдать за панорамой города и слушать при этом Чайковского. Когда видишь масштаб города, сразу же становится понятно, почему такие маленькие у нас номера в отеле. Я отдельно хочу провести экскурсию. Это просто, конечно, что-то с чем-то. Здесь огромное количество магазинов, парикмахерских, там собак вычесывают, делают им массажи, все ходят с собаками, все сидят в кафешках с собаками, то есть очень-очень любят собачек. Мы остановились, у нас перерыв на рамен, но у Андрея, естественно, перерыв на пиво. Почему естественно? Блин. У меня есть небольшое хобби. Находясь за границей, я обязательно иду в Зару и покупаю там какую-нибудь дизайнерскую футболку. То есть это не просто базовая Зара, это обязательно должна быть какая-нибудь коллаборация. Вот я покупал так в Шанхае, в Таиланде, в Дубае. Вот здесь купил. Я думал, это Сибуя, а это Синдзюку оказалось. Довольно оживленный район, что-то вроде нашего Невского. Просто здесь толпы людей. У меня потихоньку начинают уже отваливаться ноги, но сейчас стемнело и начинается, мне кажется, самая красивая история, потому что загорелись все огни. Сейчас мы пришли в район таких маленьких барн-холочек, называется Golden Guy, и здесь очень уютно, но мне напоминает Дунскую, вот, в лучшие времена. Не то, во что она превратилась, а именно в лучшие. Я, честно говоря, обожаю вот такие улицы. Неважно где, в Азии, в Европе, где угодно. У многих Япония ассоциируется только с аниме. Они считают, что все ходят в аниме-костюмах. Сейчас мы приехали в район Акихабара, улица Электрик, и здесь вот как раз все посвящено этой культуре. Вот сейчас будем погружаться в культуру аниме. Lucky, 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 I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that
that you weren't nice. But now I am telling you, I'm going to smile. But I would never, ever, ever would have believed them, no reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seemed to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Здесь заманивают вот в эти кафешечки к этим девушкам. Мы попытались зайти, нам стали что-то предлагать коктейли за 3000 йен, это 1500 рублей где-то. Чтобы позвать официанта, надо сказать мяу-мяу, а чтобы пойти в туалет, надо сказать цветочный сад. Короче, это очень странное место, мы сразу ушли оттуда. Покидаем район аниме. Конечно, немножко мы шокированы контрастами и какие-то детские игрушки, и дальше идешь тут же за шторкой игрушки для взрослых. Все это вперемешку, и, конечно, это говорит и об открытости, да, Японии ко всем таким историям, и о закрытости, комплексах и всякой остальной. В общем, есть о чем подумать, откуда это все выросло. На светофорах здесь, вот видите, цифра 11, это не цифра 11, это отсчет времени, причем он не в секундах, не в минутах, да, а именно просто полосочки бывают. Вот когда они кончаются, потом уже зеленый загорается. Немножко так необычно, но что-то в этом есть такое. Мы сейчас приехали в район Сибуя, это самый туристический район, и сразу же, как выходишь, сразу же видишь бомжей. Мы впервые вообще здесь в Токио увидели бомжей, увидели каких-то пьяных людей, мусор. Вот, видимо, как-то это с туристами связано, я не знаю. Самый модный райончик, сразу же полицейский стоит. В общем, будем смотреть, чтобы нас не ограбили. Это похоже на здание в Валенсии, которое делал Калатрава, и вот там вся чешуя это облезла. Там остался голый бетонный, там они долго судились, немножко не подрасчитали строители. Здесь все на месте. Датский Tradition здесь смотрится очень даже по-японски. Прямо идеально заходит. Я очень давно хотел увидеть это здание вживую с архитектурой одного из самых известных в мире архитекторов Кенго Кума. Меня однажды в Италии один знакомый архитектор познакомил с его творчеством, и я просто влюбился. У него все основано на дереве. У него разные природные формы, связанные с деревом, в крупной архитектуре, в малых формах. И это, конечно, очень впечатляет. И в Питере даже есть одна кафешка, в которой очень сильно... Я видел, что ребята просто сильно вдохновлялись. Она потом выиграла какой-то конкурс дизайнерский, естественно. Такими вещами, конечно, сложно не вдохновляться. Я вот что думаю. Если проследить историю успеха мирового дизайна, то любое успешное здание, любая успешная мода создается из традиций. И если посмотреть вот это здание, это Кенго Кума, который вдохновлялся традиционной японской архитектурой и по-своему ее в современном ключе интерпретировал. То же самое, например, делает Дольче Габбана. Они берут традиционные текстуры, принты с острова Сицилия и интерпретируют их в какие-то фэшн-наряды. Без вот этого умного стульчика от Тото. Вот они все здесь управляются с пульта, кнопка смыва и так далее. Реально во всех туалетах. Сейчас я на площади Сибуя, это центральная площадь города, сердце города Токио. Но единственное место, где я видел эту площадь, это фильм «Токийский дрифт», «Форсаж 5», по-моему, не помню какой. Вот сейчас оттуда пойдет толпа народа сюда.
каждом большом городе мира есть пешеходная улица. Я не понимаю, почему у нас нет такой улицы. На самом деле шли разговоры, чтобы Невский закрыть и сделать пешеходным. И я думаю, там было бы не хуже, если не круче. Вот, но может быть какую-то небольшую улицу закроем, типа Рубинштейна, например. А зачем там машины, вообще непонятно. Это человек, а переводчик Мы сегодня едем смотреть на горы Фудзи, и сейчас был какой-то безумный квест, называющийся «Сядь на Синкансен», потому что вообще было ничего не понятно, мы бежали и реально занимались квестом, то есть в конце самое последнее испытание было, у нас было 3 билетика, и нужно было в один турникет, оказывается, вставить сразу 2 билетика, чтобы пройти, то есть это как до этого допереть, вообще непонятно. Приехали на станцию Фудзи, посмотреть на гору Фудзи, и ее, конечно же, не видно, там один сплошной туман. И мы решили доехать на автобусе уже непосредственно к самой горе, ехать 2 часа, ждать автобус еще час. Вот мы решили прогуляться по райончику, посмотреть, как живет одноэтажная Япония. Очень похоже, если честно, на северную промышленную Италию, такую рабочую, где мы много раз были, на фабриках плитки, в других фабриках. Вот очень похоже. Зелено, тепло, машины, мало людей. Наконец-то показалась вершина вулкана. Выглядит как какой-то, если честно, фотошоп. Мы просто очень сильно переживали, что вот мы 3 часа сюда добирались, а гору вообще не видно. Здесь постоянно фотографировались туристы. Вот на фоне этого супермаркета. За ним находится гора Фудзи, и здесь сделали вот такой забор, чтобы безумные туристы больше не фотографировались. Это очень забавно, конечно. Любители инстаграмных фотографий просто не остановить. Они проковыривают пальцем дырочку и фотографируют. Съемки у Лоусона закончились тем, что подбежал какой-то человек и сказал, что я вас сейчас всех тут арестую за то, что вы ковыряете дырочки в моем заборе. И было на самом деле не очень комфортно, потому что он прям наезжал. Вот, но в итоге он сдался, сказал, ладно, это вроде не вы, и ушел. Мы ушли довольно далеко, где-то полчаса шли от центра туристического, пришли на мост, и здесь открывается нереально красивый кадр на Фудзи через озеро. Но вулкан реально производит впечатление, то есть я никогда об этом не думал, что у вулканов и у остальных гор, у них совершенно разная форма образования, и вот он просто идеальный, да, идеальный такой конус, красивый, гигантский, растекающийся. И смотрится, конечно, совершенно по-другому, такой вот одинокий еще конус такой, да, в огромной пустыне. Производит впечатление сильно. Конечно, мне говорили, что вулканы это что-то такое особенное, в отличие от гор. Вот это, видимо, действительно так. Но надо еще будет как-нибудь побывать на вулкане, такого у меня еще не было. Здесь очень много отелей у озера. И, наверное, главное занятие просто ходить и смотреть на Фудзи. И все, здесь больше ничего не надо. Просто ходишь, слушаешь, как поют птицы, дышишь свежим горным воздухом и отдыхаешь глазами. На самом деле впечатляет реально. Очень красиво. Мы приехали сейчас на интерьерную выставку и попали на территорию выставочных центров. Это просто какой-то космический корабль. Я думаю, что в годы, когда это было построено, это был просто нереальный футуризм. Я как известный ценитель современного искусства, который любит воспринимать какие-то безусловные истории, да, когда красота безусловная, когда эффект безусловный, у меня такое же отношение к архитектуре. То есть наверняка вот в этом здании есть куча смыслов. Надо обязательно будет почитать, что же имел в виду автор, какая здесь заложена идея. Но мне в первую очередь интересен эффект, который производит именно на меня это здание, эта архитектура. И она реально производит впечатление. То есть настолько она эпичная, массивная и давящая. То есть, наверное, та же история, что и с готическими храмами в Средневековье, которые были придуманы для того, чтобы подавлять людей, чтобы на них производить впечатление и чтобы управлять людьми с помощью именно архитектуры. У меня сразу же ассоциации с Парижем, с районом Дефанс, вот с передовой архитектурой на то время.
есть как люди видели будущее. Здесь очень маленькая экспозиция, такая камерная, и большинство предметов, то есть по сути это предметный дизайн, и в основном это, конечно, не мебель. В основном это всякая одежда, декор, больше, наверное, декора всякого разного интересного. Главное, что здесь видно, это то, что здесь все нацелено именно на местную культуру, местную историю. И этому, конечно, нужно учиться, больше вдохновляться своей историей, своей культурой и перерабатывать чужой опыт, но под своим углом. Это гораздо правильнее. Russian traditional alcohol. Андрей, что ты думаешь про картонную мебель? Как у тебя вообще этот тренд? Мне очень нравится. Жизнь в картонных домах. Ну смотри, для тех, кто не курит, идеальная находка. Котик может чесать. Ну смотри, котик там живет. Уже много лет в мире популярен стиль джапанди, я сам фанат этого стиля. И, конечно же, здесь видно влияние, вот это слияние двух миров, скандинавского мира и японского мира. Я как-то в одном журнале модном видел, японский дизайнер выиграл конкурс на дизайн ножей, и у него была такая фишка, он бывший член якудзы, и у них за провинности отрубают пальцы. И вот слоган его ножа был: «Мой нож легко держать, даже если у вас не все пальцы». В Токио все окна, вот вообще все, армированы сеткой металлической. Как я понимаю, что это на случай землетрясения, чтобы стекло, в случае, если оно разобьется, оно не осыпалось ни на кого, а повисло на сетке. Кто смотрел фильм «Идеальные дни»? Здесь просто работник приехал прямо нам попозировать. Мелкоформатная плитка, особенно в клеточку, сейчас ультра модная в последнее время. И японцы, видимо, давно что-то знали, потому что она здесь везде. Она в любых форматах, на фасадах, в метро, в архитектуре, в дизайне, везде. У меня вообще подозрение такое, что это тоже связано с землетрясениями, потому что в таком случае она будет меньше лопаться. Мы сейчас приехали в район Сибуя, проехали немножко дальше от вот этого главной площади, главного центра. И сейчас будем просто гулять, погода отличная, и рассматривать достопримечательности. У нас есть списочек, и мы прям по нему пойдем. Если кто-то смотрел мою прогулку по Петроградке, я там в конце как раз говорю о том, что не бывает архитектуры, вырванной из контекста, оторванной от людей и вообще от места, от локации. То есть вот то, что здесь везде все завязано на сейсмоактивность, это прямо видно здесь. Также все завязано на восточную эстетику, на идущую вот еще от закрытости страны, от наличия очень малого количества материалов, отсюда минимализм. В общем, на самом деле вот так можно весь архитектурный код можно прочитать и понять, что откуда появляется. В подвале дома стоит роскошный «Шевроле». А вот это я вообще не понял. Это как бы Rolls-Royce, но такое ощущение, у него форма катафалка, но нет. Непонятно, в общем. Это очень странно. Это довольно новое здание от Кенго Кума. Вообще Кенго Кума мой, наверное, любимый архитектор. Я не шучу сейчас, я кота хотел Кенго Кума назвать. Он назвал Оскар. Кенго Кума, такое ощущение, что штатный еще архитектор Старбакса. Сейчас мы зайдем внутрь, и там просто вообще вынос мозга. Мне очень сложно снимать видео и держать при этом рот закрытым. Просто рот сам открывается от восторга. Это нереально круто, конечно. Производит очень сильное впечатление. Вот нанимаешь крутого архитектора, и у тебя всегда будет биток в твоем заведении. И оно еще разойдется по всему миру. Так это работает, друзья. Полностью прозрачный дом. Сейчас гуляем и обсуждаем, насколько у них вообще согласовывают архитектуру зданий, потому что здесь есть вот за мной здание, это вообще похоже на какой-то отель горнолыжный, минималистичный. Вот здесь дом какой-то полуклассический, непонятный. То есть такое ощущение, что согласовывают только высоту зданий, остальное делай, что хочешь. То есть нет какого-то генплана, там, общей стилистики. Знаете, как в Финляндии есть поселок,
и все дома должны быть одного цвета. Вот есть официальный цвет твоего поселка, все, больше ничего нельзя делать. В Токио такое ощущение, что вот вообще делай, что хочешь, полный винегрет, но при этом как ты вот ходишь, ну, наверное, это азиатская, да, азиатская культура винегрета, но при этом все очень эстетично, в одной какой-то цветовой гамме, такой природной. Как это все работает? Есть какой-то главный архитектор, который все это согласовывает. Мы сегодня видели много архитектуры, как люди представляли себе будущее. И спустя вот десятки лет вот будущее стало вот таким. То есть всегда очень сложно угадать, каким же все будет в итоге. Сегодня мы гуляем по местам славы Кенгакумы. Это очень новое здание, буквально недавно его построили. Здесь, конечно же, много дерева, как и во всех его творениях. И модный атрибут нашего времени – это вертикальное озеленение. Вот мы говорим джапанди, да, смесь японского стиля и скандинавского. И вот здесь, прогуливаясь, наблюдая за архитектурой Токио, можно очень хорошо найти связь. Ну, у меня прямая ассоциация, что это очень похожие культуры в плане восприятия эстетики, красоты, вот этого спокойного созерцания. И поэтому, конечно, это просто братские народы, японцы и скандинавы. Сегодня мы смотрим архитектуру Кенгакума и туалеты из фильма «Идеальные дни». Вот это первый туалет, который мы нашли. И здесь отлитый из бетона с имитацией деревянной опалубки. Туалетище. И на туалете отлита табличка с автором. Следующий туалет из фильма «Идеальные дни». Это тоже попроще, но он вытягивает за счет яркого цвета красивого. Это очень уютная архитектурная студия. Здесь у них макеты. Наши коллеги из Японии. В таком климате очень мало живет дерева. Знаете, как вот сваи, которые в Венеции, они пока под водой, они там сотни лет могут жить. И как только ты их достаешь, появляется сразу кислород, начинается окисление, и они превращаются в труху через очень быстрое время. Вот здесь такая же история с деревянными домами была. Их приходилось постоянно сносить и заново строить. Но это касается старых деревянных строений, их вообще до наших дней практически не дошло. Это еще одна крутая локация, и здесь у нас комбо просто. Здесь туалет из фильма «Прекрасные дни», еще архитектура Кенгакума. Просто все сошлось. Я думаю, что кто-то скажет, что это какая-то просто хрень, какой-то забор заколоченный. Еще здесь интересная работа с материалом, вот металлическая отсечка цельная. И вот эта заливка, я не знаю, что это. Такое ощущение, что это дерево с бетоном. Смотрится тоже интересно в плане именно материала. То есть архитекторы, конечно, это прежде всего работа с материалами. Здесь должна играть музыка из токийского дрифта. И наш финальный туалет из фильма «Идеальные дни». Вот такой розовый кубик, который матируется, когда дверь закрывается. Сейчас я всех вижу. Сейчас я никого не вижу. Два часа на скоростном поезде от Токио, и мы попали в Киото. И здесь безумная толпа туристов. На площади Сибуя было столько народу, и вот здесь. И очень жарко сегодня. И будем гулять по Киото и смотреть традиционную японскую архитектуру. Здесь ходят какие-то гейши местные. Знать бы еще, что это все обозначает. Куда мы идем вообще? Мы раскрыли секрет. Вот эти гейши, это просто аренда кимоно и все. Здесь можно арендовать кимоно и ходить как гейш целый день. Так выглядит современный дизайн, современная архитектура, но в традиционном направлении. Здесь и традиции, и современные материалы.
на самом деле впечатляет очень сильно. Получается, что это самое дорогое место здесь у нас в Киото. Здесь Four Seasons, Hyatt. Что-то мы еще наверняка не видели. Здесь, конечно, очень умиротворенная атмосфера. В храме еще прохлада. И мы обратили внимание на строительные архитектурные детали. Это огромные колонны, просто нереального размера, выточенные. И, конечно, в Японии вот мы постоянно обращаем это внимание, что к архитектуре относится так же, как с такой же проработанностью, как к мебели. То есть каждая деталь, она выточена очень аккуратно, прилегает к следующей детали. У нас такого нет. То есть у нас фигачит, то есть мебель это аккуратно, стройка это погнали, короче, вот просто там что будет, то будет. Здесь такого нет. Здесь только уважение к материалу дерева, столько его видно. И, конечно, это впечатляет. То есть я не знаю, как у нас добиться вот такой истории. Жара просто невозможная. Мы на последнем издыхании. И сейчас приехали на самую окраину Киото. Там уже дальше горы начинаются. И сейчас идем смотреть одну из главных достопримечательностей. Это такое инстаграмное место. Это бамбуковый лес. На самом деле смотришь вокруг, это же все новодел. И сразу же вспоминаешь наши вот эти все дома в японском стиле, интерьеры, которые были одно время очень популярны, всю эту имитацию. И как же классно видеть японский стиль в Японии. Насколько это все органично и классно смотрится в данной природе, в данном климате, в данной культуре. Я в прошлом году был в Таиланде на острове Пипи, и после фильма «Пляж», известного фильма с Ди Каприо, этот остров стал известен вообще повсеместно на весь мир, и буквально за год остров уничтожили, его загадили, замусорили, превратили просто вот непонятно во что вообще. И в итоге правительство Таиланда было вынуждено запретить туда посещение. Его еще несколько лет очищали, и сейчас там можно ходить строго вот по нескольким тропинкам, нельзя заходить в воду. То есть зашел, сфоткался и ушел. И вот такое происходит повсеместно. Как только место становится каким-то инстаграмным, популярным, сразу же набегает толпа людей. И это становится просто отвратительным на самом деле. Ты выискиваешь какой-то кадр, где никого нет. Этого кадра тоже постоянно нет. Все, чего касается человека, становится сразу ужасным и неинтересным. Приходится искать нетронутые места, и их, конечно, с каждым годом все меньше и меньше. Поэтому, сейчас буду ходить, искать ракурсы, чтобы не видно было остальных людей. А здесь их просто толпы, реально, как на Невском проспекте. Еще я не понимаю людей, которые не отключают звук фотоаппарата. Вот в чем прикол? Объясните мне, пожалуйста, зачем нужен звук фотоаппарата? Чтобы понять, что ты сфотографировал? Мы буквально на 2 минуты вот свернули с туристической тропы, вот этой бамбуковой основной, и сразу же чистый нетронутый лес, природа, птички поют, река. То же самое было на Фудзи. То есть вот есть магазин Лоусон, у которого все фоткаются, инстаграмный, а все остальное пустое. Вот здесь то же самое. Получается, что людям все остальное вообще не интересно, им нужна только фотография с бамбуком с этим. И ты там идешь в толпе, вместо того, чтобы слушать лес, ты слушаешь в основном китайцев и испанцев, еще было пару русских. И это очень мрачно, конечно. Я очень хочу вам показать свой номер, и здесь рассказ не про оформление, это вообще не важно. Здесь рассказ, как все уместить в маленькую квартиру. И я знаю, что в Японии большинство отелей именно с такими маленькими номерами. В общем, смотрите, я был в шоке. Заходим в номер и сразу же попадаем в какое-то супер маленькое замкнутое пространство. То есть метр на прихожую, и дальше сразу же кровать и рабочее место. Здесь вот реально 1,5 метра, наверное, не больше. Хранение, чайник, кофемашина, телефон. Внизу холодильник. Здесь есть еще, кстати, хранение вот здесь. Все находится здесь. Плюс даже розетки есть для работы за компьютером. Дальше у нас спальное место. Все интегрировано в изголовье. Опять же говорю про вкусовщину, мы сейчас не обсуждаем
2 бра ночных, спереди большой телевизор. На всякий случай, как я понимаю, здесь стоит еще печка на зиму. И кровать подвешена. Снизу у меня спрятан чемодан. Но самое интересное, это, конечно же, ванна для тех, кто хочет уместить все в 2 метрах. Естественно, при входе умный унитаз. Для него пульт управления. Мини-раковина вот такая, да, выпирающая. Когда нет места, делаем такую раковину. Дальше мини-ванна, но в ней можно только стоять. Внизу трап, мне очень понравился трап, то есть это по сути такая канавка. И здесь металлический вот такая закрывашка, и под нее может уходить вода, то есть она никогда не перельется. Здесь по сути порожек. Порожек при входе. Полка переходит в ванну, то есть там стоят шампуни, здесь стоят зубные щетки, по центру раковина. Смеситель заслуживает особого внимания, это термостат, из него же подается вода. Воду можно пить, я пил, я пока еще жив. Душ. Вытяжка сразу же над душем. Здесь реально, я думаю, что 2 метра квадратных, ну может 3. Но здесь прям все поместили. Сверху еще полочки, крючочки, светильник, люк доступа к вентиляции. Ну просто, конечно, как уместить все в 2 метрах. Мы приехали на рыбный рынок. Очередное туристическое место с толпой туристов, где не протолкнуться. Сейчас, наверное, будем есть настоящие суши. Андрей все мечтает съесть рыбу-фугу. Вот здесь плавнички продаются от нее. А мы думаем, как потом депортировать его тело отсюда. Здесь вообще Камчатка очень близко, поэтому они оттуда приползают, видимо. Я, в общем, решил питаться по принципу того, что я нигде больше не попробую. То есть я взял все то, что в России точно нет. И сейчас здесь есть краб, такой камчатский. Камчатский, я думаю, что я еще на Камчатке поем. А есть какой-то необычный местный, вот мы сейчас с Андреем заказали, будем есть. Такая фаланга стоит 4-5 тысяч рублей. Пробую краба. Очень вкусно, очень нежно. Такой молочный вкус. Это, на самом деле это очень похоже на обычного краба, просто его много. И тебе не нужно ковырять, что-то выковыривать. Реально очень вкусно. Сколько у нас такой стоит, как думаешь? Я думаю, так, если серьезно, 27 тысяч рублей. Ну, порядок, я думаю, что такой, 1030 мы сейчас съедим, да. То есть раз в 5, может быть в 10 дороже, конечно. Это еще ладно. Это все еще очень свежее. Это прям вообще тема. Я один раз был в Турции и познакомился с москвичом, который в Турцию привез с собой желтого полосатика. Просто он очень любил пиво с этим полосатиком и привез его с собой. И я думаю, что вот здесь ему бы очень понравилось. Здесь все виды сушеной рыбы. Жалко, что камера не передает запах. Здесь просто жесткий запах рыбы и всего остального, связанного с морепродуктами. Но что-то все-таки в этом есть. Хотя моя дочка просто бы отсюда убежала сразу. Она даже не пошла бы туда. Случайно набрели на храм 17 века. Я не очень разбираюсь в особенностях буддизма, в его ответвлениях. Но, как я вижу, здесь нет никаких изображений того же Будды, да, то есть вообще нет. Нет картин, нет каких-то что-то наподобие икон, нет животных, вот вообще ничего нет, просто архитектура, архитектурное убранство. То есть, если ты прилетаешь, например, в Таиланд, где основная религия это буддизм, то везде, на каждом углу у них Будда, у них в каждом баре, не знаю, в любом вообще стоят маленькие вот эти статуэточки. Здесь вообще ничего этого нет, здесь просто такой минимализм полный. Может быть, кто-то знает, в чем вообще особенности именно японского направления буддизма. Я это здание видел со смотровой площадки и очень хотел посмотреть вблизи. Я много раз слышал сравнения религиозных всяких построек с космическими кораблями, но вот это, наверное, самая главная постройка такого плана. Его даже называют в интернетах храм космического корабля. Мне такие места сразу же напоминают Денверский аэропорт, знаете, да, про конец апокалипсиса, про то, что в нем сидит тайное мировое правительство. Вот здесь очень похоже. Это не буддийский храм, это вообще непонятно что. В токийской полиции есть апгрейд, они поднимают мигалочки повыше. Это
здание штаб-квартиры компании Asahi. Это местное пиво. И вот эта золотая история на крыше. Ну, у меня сразу ассоциация — это ГЭС-2, золотая большая глина, еще что-то такое. А вот мне подсказывают, что это пламя пива Asahi. Но, как я понял, местные горожане по-другому эту штуку прозывают. Я думаю, что вы можете догадаться, как. У нас продолжается знакомство с архитектурой Кенгакума. Здесь здание местного кампуса. Я не знаю название университета, но неважно на самом деле. Вот, и вот такая красивая стена, фасад. Невидовой фасад тоже интересный. Вот эти сетки, они покрыты каким-то, как будто окисью, как будто металл окислился. Смотрится очень интересно, необычно. Тоже какая-то как природная форма. Получается сочетание традиционного стиля и современной архитектуры. Здесь уже какой-то нью-йоркский вайб. Хочется подытожить свои впечатления от Японии, может даже развеять какие-то мифы. Во-первых, здесь не так дорого, то есть здесь ценник, ну, наверное, как в Москве, может быть дешевле. То есть, когда я сюда ехал, когда я всем говорил, что еду в Японию, все говорили одно и то же: о, там же очень дорого. Вот я слышал от всех, и это неправда. То есть поесть, наверное, даже сильно дешевле, при этом здесь вы будете есть супер качественную вкусную еду, просто нереально. То, что больше всего порадовало, это, конечно, шопинг. То есть у нас эти вещи будут стоить минимум в 2 раза дороже, а то и больше. Мы закупились просто под завязку. У меня очень не совпало ожидание и реальность на тему того, что японцы живут в космосе, в будущем. И побывав год назад в Китае, я вижу, что Китай в разы более технологичный, более продвинутый, развитой, чем Япония. То есть Япония так и осталась с какими-то бумажными талонами, аналоговыми всякими историями. И, наверное, да, они жили в будущем, в космосе, но 20 лет назад. Сейчас, конечно, Китай прям сильно впереди. Да и Москва тоже, я считаю, Токио от Москвы реально отстает. В отличие от Китая, где вас постоянно фотографируют из-под тишка или впрямую, здесь на вас всем наплевать, то есть на вашу европейскую внешность. Мы думали над разными причинами, что может быть причиной. Ну, у нас 2 главные версии, да, что, естественно, Япония очень европеизирована, здесь очень много европейцев, у них очень близкая связь с Америкой, казалось бы, поэтому им, в принципе, неинтересны европейцы. Второе, японцы очень воспитанные и гордые, и, возможно, они просто делают вид, что мы недостойны пялиться на людей. Японцы очень воспитанные и соблюдают правила. То есть, если вы едете в метро, они встают в очередь в вагон. Они на эскалаторе всегда едут в левом ряду, всегда можно пройти. Они всегда вытирают за собой стульчак унитаза. Они всегда уступают вам место. Никто не лезет в камеру, они всегда либо встанут, либо пройдут под камерой. То есть такого уважения, воспитания и организации, ну, наверное, я в Азии не видел еще. По ощущению прекрасного, японцы, конечно, очень похожи для меня на скандинавов. То есть Джапанти не просто так появился. И ощущение прекрасного, конечно, ну, во многих вещах схоже. Оно такое и наивное, и очень близкое к природе, и минималистичное. То есть вы найдете очень много пересечений. Ну и, наверное, главное несовпадение ожиданий и реальности. Когда мы сюда ехали, мы думали, что это огромный бесчеловечный город, здесь больше 24 миллионов живет, и что здесь будет неуютно. А город оказался очень, по ощущениям, маленьким, уютным, малоэтажным. Здесь очень добрые люди, они все приветливые, и здесь было, ну, уютно, как дома. Хотя я уже очень хочу домой, очень хочу, но здесь было прям классно, тепло и как-то по-домашнему. То есть это не огромный бесчеловечный бетонный муравейник, это действительно очень уютный город. Ну и мое главное разочарование, просто вопрос гнева. Как можно было снести капсульный отель? То есть это самая главная ваша архитектурная достопримечательность. Он входит во все чарты архитектурные, то есть он всегда либо на первом месте, либо входит в тройку. И, ребят, как вы можете это снести? Вот как? Объясните мне. То есть, если у нас жалуются, да, на снос памятников, то как вот такое могло произойти вообще?